Починаем на пресс-конференцию после матча «Будивельный Кремень». Проставные команды «Гостей» Ярослав вас рекомендует «Будивельную Кремень» в эту игру. Что вам не удалось, что вы не выяснили, что это В первую очередь хочу поздравить «Являн» с победой. На... Я думаю, игра всем понравилась, была борьба, сражались очко в очко, шли в первую половину так точно. Что не получилось? да, даже не знаю, может быть, не хватило ротации нам. Вроде выполняли установки тренера, проигрывали пятенроллы. Мы много получили очков с роллов. Пытались идти верхом, не успевал маленький вернуться. Пытались идти низом, маленький все равно отступал и бросал. Трудно судить по горячим следам. Будем разбирать, будем стараться исправлять те ошибки, которые допускались в этой игре. И будем стараться дальше выигрывать. Дякую, я удачи. Во-первых, все мы хорошо знаем команду Будивельника, это два мощных центровых, я считаю, что из самых мощных на сегодняшний день у нас в лиге. Плюс тому хорошая полевая позиция Руслана Тверченко подтвердил свою сегодня реноме хорошего снайпера, хорошая рука у парня, поэтому мы пытались максимально закрыть пространство под кольцом, соответственно, было открыт периметр, и он этим воспользовался. Можете заметить судьбу судьбы Бывает такое, когда проигранная игра все-таки записывается в актив. Почему? Во-первых, с нашей стороны не было таких головокружительных провалов, упирались пытались максимально сконцентрированно играть и в защите, помогая друг другу, поддерживая друг друга. Но я все-таки думаю, что каким-то образом мы нащупываем вот эту вот командную игру, которая нам необходима. Спасибо. Всего доброго. Спасибо. Виталий Зотов, захисник подивельника. Виталий, я думаю, что у себя выходящий на паркет в пенсии счет. Обычно настраивался того момента, когда выпустят. И... Только хотел помочь команде. Как бы, настрой всегда. Даже когда сидишь на скамейке, настрой, ты всегда готов в игру войти. То есть, был готов. А как тебе удалось это право отработать против Утсена? И организовать быстрые атаки в как бы против Утсена? в основном не обострял, как бы организовал игру при мячу. Но была задача во второй половине идти низом, это более легче как бросают первые номера. Шли низом, как проблем не было. В целом, всего будет валить, может, себе за бизнес актив? Я думаю, хорошо, что выиграли, но я думаю, что нет, потому что опять плохо начали первую четверть, сыграли плохо, и на тренировках начали работать один на один в защите, но все равно проигрываем в игре, выходим, проигрываем один на один, то есть это является нашим на данный момент самым большой. Дякую, Виталий, жарный зале. Евгений Викторович, час довольны сегодня главы команды. Результатом доволен. Доволен, что выиграли. В первую очередь недоволен защитой 78 очков. Мы пропустили практически. 80 очков пропускаем от Крыма. Я считаю, это очень много. Плюс 11 подборов на нашем счете. Вы посмотрите, мы играли двумя большими, Анисимов и Завадский. Проигрываем подбор на своем счете. мне сложилось впечатление, что не выкладывались на 100%. И в первую очередь в защите играли в процентах на 70%, наверное, может быть, 60%. Показываем неровную игру такими всплесками. То есть если брать, э, ответить конкретно, но вообще нет не должен. А ведь у меня было сегодня какие-то сюрпризы, чьи мы все же Сюрпризы были у нас, э, получение травмы и примака, э, получение полов быстрых э, винтоника. Нарушились схемы, за пришлось играть в позиции четвертого номера, мы это не готовили, пришлось перестраиваться поэтому было немножко нервозность нападения. Мы 90 очков забили, поэтому я не хотел бы говорить было о нападении. Я удивлен проигрышем один в один и больших, и маленьких игроков. Поэтому впечатление не очень хорошее. А можно назвать да. выход Зотова на парк этой это если третьего четверти и ключевым сигнал? Мне понравился именно его второй выход. Первый выход он вышел в стартовом составе. Он, он, допустил очень много ошибок, в первую очередь в защите. Поэтому он был заменен. Я ему дал второй шанс. И второй шанс он в себя оправдал. Это вторая игра против Кремля, где он, он выносит существенный перелом в игру. Это первая игра, это, если вы помните, кубковая. Домашняя наша игра, выход его был один из решающих. И сегодня он показал себя опытным игроком. Ну, Станок, что можете сказать по наибольшего соперника Бодевальника в Харьковской политехнике? Играли мы с Харьковым, знакомый для нас соперник. Сейчас наша проблема не Харьков, наша проблема мы сами. Идут, будут, будет задача играть на 100%, проблем не должно быть. Кстати, а можно просто Евгений Викторович, вы на этой неделе подписали новый игрока, да? американский диджея, сегодня его не было, тогда его можно будет уже видеть? Он прилетел, он уже находится в Киеве, завтра у него медобследование. Если он успеет пройти быстрое медобследование, два часа он будет на нашей тренировке. Если нет, то значит, увидимся на игре. Небольшая проблема, не пришел багаж. Поэтому... Я думаю, что это все решаемые вопросы. Спасибо.